Барби — это магазины, манекены. После таких подарков каждый дядя станет Кеном. Мечтала с детства встретить принца, стать его принцессой. Все изменилось с толстым дядей на Мерсе. Она крутит свой роман, собранный чемодан, 2 путевки на Бали, ни одной фотки в Инстаграм. Прости, грязная врушка, но ты его игрушка. Все, что ты можешь, это шептать ему на ушко то, что я хочу, нет, я хочу туфли Джимми Чу и айфон хочу. Я вижу, как они узнают